Всем привет, дорогие друзья, с вами Рик, и в сегодняшнем видеоролике мы с вами заменим нижнюю шаровую опору на Chevrolet Tahoe третьего поколения. Ну и как некоторые из вас заметили, я сейчас нахожусь совершенно в другом сервисе, а именно в сервисе V8. И по этому поводу у меня для вас есть замечательная новость. Для всех зрителей моего канала, при первом посещении для вас будет действовать скидка в 10% на все виды работ по промокоду RIKV8. Вы можете либо просто показать скриншот этого или другого видеоролика, именно с промокодом, или же просто сказать промокод при оплате. Центика у нас. Так, это. Бум. Разные коротенький вверх, членький назад. Блин, как будто на метро.
Так что за это не переживай. Так что... Сегодня видос. Раз. Два. Три. Четыре. 5. Ну а с вами был Рик, до новых встреч в новых видео. Чао, какао! И не забывайте использовать промокод RIKV8. Бум!